Сейчас, может, выйдем. Вон, да, выйдем сейчас на нее. Вот она пошла. Вот она. Да, у нас тоже такое есть сама. Чем ближе к югу, Да, тем да, растительность. Да, сейчас самые красивые все места пойдут. Сейчас пойдет все красота. Море, наверное, уже скоро подъезжать будет. Давай тебе жрать их. Потом почки лечить будешь, дура. Надо считать, сколько осталось. Избыток кальция в организме это тоже очень плохо. Бабзин ел настоящий мел, комковой покупал. Там меньше этих всяких примесей, а ты говно жрешь. Я вообще не беру. Он полностью не растворяется, он оседает на почках. Там камни в почках. Я не могу без него. Смотри, что творит. Лучше аскорбинки. У нас есть. Тоже такая же с глюкозой? У нас есть аскорбин. Нам пока не надо. Я рассчитаю все. Аскорбинка, она еще сильнее увеличивает. Вот. 30. Сейчас я посчитаю. 30. Еще, как у нее еще выдерживает почки. Ну, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110. А хоть ты если устал, то Да нет. сейчас еще 2 минуты и хватит. Я не смогу потом перекачать длинные файлы. Кто вообще сказал, что так надо пить? Я не знаю, зачем я так много пьет. Потом камни в почку.